Я по тебе скучаю. Очень и очень сильно, местами невыносимо. Приступами, которые накрывают как ваты, взрывают гранаты, заставляют чувствовать себя виноватой. Ты говорил, что скучать – это как завидовать даже окружающим тебя предметам. Хочешь, я расскажу об этом? Я так скучаю, что завидую даже кондуктору твоего трамвая, потому что он тебя знает. Встречает, билетик отрывает, и, возможно, даже ненароком твоей руки касается, ведь так получается. Я завидую зарядке твоего телефона. Ты ищешь ее, волнуешься, трогаешь, сжимаешь, вставляешь, вынимаешь. Ты ее ощущаешь. Я скучаю. Я завидую людям случайным, которые в течение твоего вечера или дня окружают тебя. Говорят с тобой, а ты им отвечаешь. Ты в эти моменты хоть иногда меня вспоминаешь? А чашка или сигарета, там твои губы. Но только можно я пока об этом не буду? Я завидую даже дверной ручке твоего Хюндая. Она для тебя родная. Ты ее трогаешь, касаешься своими пальцами, и она открывается. Почему это с ней, а не со мной случается? Я завидую кассиру в твоем магазине, потому что она тебя видит, смотрит, знает, во что ты одет, предлагает тебе пакет. Она в эти моменты ближе, чем я, а она ведь даже не знает тебя. Все эти люди даже не ценят, не понимают, не осознают, что я бы отдала за маленькие 5 минут, целые 2 недели и 4 дня, чтобы просто увидеть тебя. Чтобы вместо них заглянуть тебе за плечо, постоять рядом с тобой, близко, и помолчать. Я просто хочу попробовать, понимаешь, просто попробовать по тебе не скучать.